следующего упражнения вам понадобится на всякий случай салфетка. Упражнение называется дыхание-чихание. Мы будем делать вдох через рот и резкий выдох через нос, как будто пытаемся удержать чих. Это упражнение хорошо прочищает носоглотку, хорошо прочищает нос, хорошо прочищает голову и дает ощущение легкости и ясности. Можно ее делать, когда у вас насморк или вы болеете, но при этом обязательно держите при себе салфетку, чтобы вовремя протереть свой нос. Начинаем. Сидим с прямой спиной, руки можно положить на колени, можно в пах, можно гьян мудру, как вам удобнее. Мы закрываем глаза, делаем вдох через рот и резкий выдох через нос. И уже можно немножко потереть нос. И продолжаем. 3 минуты. Вдох. Потянитесь вверх. И